208 граві. Тут дав банмова десь кітсаді. Зараз робимо евакуацію родини з вулиці Європейської. Далі прямуємо на вулицю Ливаневського і далі ще одна адреса. Після того, як останні 2-3 доби. Костянтинівку майже цілодобово накривають вороже вогнем. Дуже збільшився потік людей, які намагаються і мають бажання евакуюватися. Там <му> теж тут зриваються, горить, палає. переехал с Антуриновки, разбили дом, переехал к знакомому жить. Там нема ничего целого, живого. Там ужас просто. Я даже словами не могу пересказать. Дроны летают, да, постоянно? Да, то они пешком ходят. Там уже не летают. Обстрелы ужас. Каждый божий день. Вчера, ой, штук 18 насчитал, честно. Зараз відвезли людей, передали волонтерам. Поки їздили, надійшло ще дві заявки на евакуацію, тому зараз знову повернулися у Костянтинівку. З однієї адреси забираємо бабусю, з іншої адреси забираємо чоловіка. тут, телефон. Тут, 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 телефон вот у меня. Все, давайте только быстро, я шо... быстренько. Я быстренько, я быстренько. Все, мы ждем вас внизу. Да сейчас только что, вот как шарахнула. Ой, Сейчас а, все, сейчас я проверю воду и это. Вчера, вчера. Вот это что горело, все вчера и выбило окна. Оно же горело везде. Там, там, нет, И дом. Нет, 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 нет. Он у нас еще. Это арка горела. И пристройка четвертого подъезда. И дождь дома. А у нас бахнуло. Я думала, все перемирие будет. И как-то поверят. Перестанут стрелять, да? Перестанут стрелять, да. Но невозможно уже. Вот мы только вышли, в коридоре, в коридоре стояли. Сильно прилетело, наверное, где-то вот, чеводвор или не где-то. Где-то там, оттуда волна такая была. Мы в коридоре стояли в подъезде. Спасибо вам большое. Спасибо. Да, с Богом. До